Сім гравців луганської зорі викликано в національну збірну України з футболу. Про це та інше говоримо з головним тренером Луганчан Юрієм Вернедубом. Отже, сім гравців так ваших викликано в збірну. Це показник чого на вашому ну, я думаю, це всего, показатель тої роботи ребят, яку вони приділують їхні отношения, тому що вони всі молоді. единственным вот Никита Каменюк уже, да, такой опытный футболист, можно сказать, 30 лет. Но все остальные, ну, все молодые ребята, 22-23 года. Такой возраст, который действительно им дает возможность в правильном направлении работать и получать вызовы в национальную сборную. И в будущем, я думаю, закрепляться там в национальной сборной и быть уже полноправными игроками национальной сборной. Одно дело вызываются и постоянно в запасе, а другое дело, когда играют. Но ну, я думаю, есть есть главный тренер сборной, он все прекрасно видит и разбирается в этом. Поэтому, я думаю, им нужно еще больше работать для того, чтобы получить тоже доверие и шанс от главного тренера сборной. Хотя тот же Малиновский и Каравай уже их получают. Я думаю, если и дальше так будет, то где-то со временем, возможно, станут основными игроками национальной сборной. Помню, да, я еще футболистом был. Тут тоже болели, очень переживали. Ну, бывает и такое, ничего не поделаешь. Где-то, я думаю, невезение прежде всего. Как в Словении, когда тот пропущенный первый мяч, ну, кто думал, что так все будет. Да и домашние городки, вам все сложилось вроде бы хорошо. Но погода, я думаю, все равно, хотя нельзя говорить, погода была для обеих команд одинакова, но все равно сыграла где-то свою роль. Там были действительно футболисты высокого класса. И уровня, и даже звезды можно сказать. Ну, то, конечно, да. Хотя и в этой сборной тоже есть такие футболисты, как Ермоленко, Коноплянка. Я считаю, Селезнев, но ну, это просто супер сыграл сейчас игру во Львове. Я очень ну, доволен, когда вижу, как он сейчас относится профессионально к своей работе. Вы посмотрите, сколько мячей он забил уже в чемпионате Украины. И какой объем он делает. Поэтому я. Искренне рад за него, и я надеюсь, что он еще будет играть и играть не один год. Поэтому у нас тоже достаточно Это И Хачериди, я считаю, высокого класса футболистов, за которым таких защитников мало в Европе есть. Центральных защитников. Где-то нужно единственное Женя хладнокровие характере. Ну, а может быть, если будет хладнокровно, где-то эти эмоции не будет хватать во время игры для того, чтобы обезопасить свои ворота. Поэтому мне сложно судить. Но я думаю, что достойно, что та сборная была, что это проходов на чемпионат Европы. На ваш полет мы снова сыграли первый матч в Далу, так? Чему же нам что-то зашкодить вот в матче в Ну, прежде всего, я не хотел бы сравнивать эти сборные. Но не в коей мере не обижая сборную Словении. Это достаточно хорошая сборная. Они не зря играют плей офф со сборной Украины. Но сравнивать их с той же сборной Германии, с той же сборной Франции, ну как-то я бы не сравнивал. Это, эти сборные, эти гранды, это топ сборные мира. То есть Германия, Франция, Испания, Англия, можно сказать, Италия. Это Сборная, конечно, намного выше классом. Может быть, где-то нам и не хватило. И с той же сборной Франции, когда мы выиграли. Плюс были потери. Где-то не смогли компенсировать эти потери в игре во Франции. А наоборот, у сборной Франции ну, тогда действительно было два одинаковых состава. То есть все футболисты играют в Европе, все в рандах в европейских клубах, которые постоянно играют в Лиге чемпионов, и не просто играют, а доходят до самых верхов. Поэтому условение наоборот, я думаю, поэтому наши ребята не должны повторить эти ошибки. А применять прессинг возможно, не давать времени на решение и принятие решений, вернее, на принятие решений именно в передачах, и один в один, потому что они в этом компоненте, я скажу, ничем не уступают и нашей сборной. Если мы это сделаем, то я думаю, есть. Михайло Фоменко, він ще лучше мене знає, що і як і сделає все для того, щоб це не повторилось. Що було з Францією. Отже, друзі, це був Юрій Бернедуб, головний тренер Луганської зорі. Попереду нас чекають два дні матч Словенія, Україна на громадському. Мене звати Володимир Мула. До зустрічі.